Это ничего не понимающий папаша Стайнер. Усердно засекает время. Когда вырастешь, тогда прочтешь меня, не ускорим того мы времени. Когда вырастешь, я подчеркиваю, да не стоит, сынок, поверь мне. Доживи, дыши, в криви в кость пиши, веры не блюди силой вложенной. Доживи до лжи, первой пошлости, первой нелюбви друга ложного. Доживи до сна, не пришедшего, ночью все забыть и уснуть навек. Доживи, сей знак, значит, шепчет, верь, сын, тот миг пришел, своих нука век. Не смыкай, не три, доживи до виски молотом, совесть скорости. Все пускай внутри, закипит, сгорит, доживи на бешеной скорости. Доживи, пройди, первый взгляд в крови, где глаза твои в мои выстрелам. Доживи, пройди, но вот зла таить не умей, умей с честью выстоять. Доживи, пройди, крики нам не мы, не поймете нас в своей толпите. Доживи, пройди, лики мнимые, ночи до темна, друзей до беды. Доживи, забудь, неудачный путь состоит успех из них родненький. Доживи, забудь, кашель, плач и зуд по красе, где все помнишь родинки. Доживи, добудь, чем кем я не смог, дотянись куда не достал старик. Да расти до пук, впереми мой слог и распей его на листах своих. И когда в ночи сон не встретится, а меня с тобой не получится, и когда мой сын не засветится, солнце как дорад даже лучику, будешь и когда забрел в лес и сам в том лесу ни пса, ни попутчика души, вот тогда моя лестница, перекинь с листа в глаза буквы все. Неживание с нормами, с бытом, со стандартом, с рутиной болотной. Неживание с войнами сытых и с ужасной смертью голодных. Неживание с образом свиты, лишь свободы желания, знамя, волю словно несенных на свиток. Оттого ты не спал между нами. Уже там еще не было года ты, убивал в себе однообразие. Уже там отрицал моду, в комнате все закрыли, а ты открыл глазики. Уже там после школьных уроков унижали его старшеклассники. Все глаза опустили, замолкли, все закрыли, а ты открыл глазики. Закроешь крылами плечами после всех, кто слабее, кто мельче. И накормишься нами сначала, после сам себя, после семейства. Свое и дитя, что от Бога, будет послано вам, как ты нам был. Будет страшно и сложно в итоге, станешь папой, как папа стал папой. Будет страшно и сложно, но мы есть те, кто любит тебя и не бросит. И однажды появится сын ли, дочь ли к сроку появится просить. У меня на висках я побреюсь, буду лысый и модный дедуля. Я люблю тебя, сын, и надеюсь, тебе в комнате с мамой не дует.